В некоторых мусульманских странах ношение паранджи или никаба практически необходимо для женщин, для которых покрывало становится как бы второй кожей. Но потом все заканчивается. Эта норма была отменена в нескольких странах Центральной Азии. И последним к этому списку присоединился Казахстан. Теперь людям в этой стране в общественных местах запрещается носить одежду, закрывающую лицо. И совсем недавно президент Казахстана подписал закон, запрещающий ношение одежды, препятствующей распознаванию лица в общественных местах. Согласно закону, такая одежда теперь будет разрешена только в определенных исключительных случаях, например, по медицинским показаниям, во время неблагоприятных погодных условий, а также на спортивных или культурных мероприятиях. И этот шаг, как сообщается, также был предпринят на фоне растущего религиозного фундаментализма и опасений в области безопасности в стране, что делает Казахстан последней страной Центральной Азии, которая ввела ограничения на ношение покрытий или других форм исламской одежды мусульманскими женщинами. Защищая запрет, власти заявляют, что полное покрытие лица исторически не является частью религиозной практики казахов, и, по их мнению, все чаще рассматривается как символ радикализма, а не набожности. В Казахстане примерно 70% населения исповедует ислам. Поэтому решение запретить как паранджу, так и никаб рассматривается как светский ответ на переосмысление национальной идентичности в более современном и менее религиозном ключе. Однако Казахстан не одинок в принятии такого закона. Ранее, в январе этого года, в Кыргызстане вступил в силу закон о запрете ношения никаба, предусматривающий наложение штрафов на нарушителей в размере около $230. В Узбекистане также действует запрет на ношение платков на лице. Нарушителям грозит штраф в размере более $250. В Таджикистане также с 2023 года запрещена одежда, в том числе исламские покрывала, такие как никаб, поскольку они чужды национальной культуре. И этот список можно продолжать. Помимо Центральной Азии, такие страны, как Шри-Ланка, Швейцария и другие, также объявили паранджу и никаб вне закона. В Великобритании призыв запретить ношение паранджи разделил политические лагеря, и лидер оппозиции призвал к закону, позволяющему начальникам иметь возможность запрещать ношение паранджи на рабочем месте. Это, однако, вызвало споры в областях, посвященных свободе вероисповедания, а также праву женщин выбирать одеваться так, как им нравится, и носить то, что они хотят.